Ну, как и ожидалось. Сильный ветер. И боковой дождь. И все. И у нас вот по всем этим бороздкам все льет. Фронтон мой погнулся нахер. Потому что я не дотянулся его там закрепить. Вот так вот. Эти недоделанные. Здесь доделан, но это не спасает. Лужа, как и полагается. В общем, жопа.